хотел 100 раз сказать о главном, но почему-то промолчал. Хотел и был 100 раз безглавным, но все равно искал причал. Откуда черпать правды силы? Мне очень страшно быть глухим. Ты обмани меня, красиво, чтоб я воспрял назло всем им. Ты — моя сила, моя слабость. Ты — то, что будет навсегда. Ты — моя нежность, моя радость. И также ты — моя беда. Моя прекрасная груда из золота и серебра. Ты прилетишь из ниоткуда и улетаешь в никуда. Ты — мое главное смятение. Ты очень ласковый кариф. Ты — 1100 сомнений. Ты спрятанный под воду риф. Не бойся то, чего боишься. Не будет этого, поверь. Сама ты завтра убедишься, что человеком станет зверь. И он закроет птицу лапой, огромной, теплой и сухой, и испарится безвозвратно, что нарушало твой покой. Прости его за грубость слова, за нрав, за гордость, за порог. Но Бог создал его такого, другого дать его не смог. Не жди ни капли промедления, хоть он и очень крупный зверь, но он уже через мгновение готов открыть для смерти дверь. Он просто ласковый ребенок с глазами дикого быка. Не бойся ты его потрогать, ему нужна твоя рука. Он соткан 1000 нитей, из страха 1000 цветов, и ты нужна ему, как лить, лежавший во главе основ. Не оставляй его напрасно. Ты для него, как океан. Ты так же, как и он, прекрасна. Но есть в тебе и в нем обман. Ты просто будь теплее и легче. Тебя он точно не предаст. Если дом сгорит от свечки, он сразу свой тебе отдаст. Ты для него, как символ веры, как правда, нежность и уют. Но все вокруг, не зная меры, как дерево его клюют. Он ослабел, как после боя слабеют духом и рукой. Ты спрячь его под тонким слоем и подари ему покой. Ты то, о чем сама не знаешь. Ты для него одна звезда. То гаснешь, что опять сияешь, светившая на образа. И приоткрой ответу дверцу, и он известен всем богам. Тебя он любит своим сердцем и припадет к твоим ногам. Отбрось ненужные сомнения, он полумертвый и слепой. Он встанет на свои колени